Всем здорово, ребята, с вами как всегда Артем 22К. Сегодня мы призываем разделенного. Простите за лаги. Игра колбасится. Да что это? Сорян. А что я тут в этом видео? Ты совсем уже передурела. Так, треба поставить стол, телевизор с моей сестрой, бо она собака. Не не Б и не М, тут разделенный. Ссор. А вот и мой клетка. Ясно. Ну, простите. Команду я не знаю, какую там треба написать. А можно узнать. Тут треба поставить маленькую антенну на домчик. Так как где же она? Кстати, мясник. Бе. Спасибо, что вы Мам, что мне дал? Ты за... Что мне дал? Хороший. Лекарство для своих глаз. Ну, понятно, что мне дал хорошее, чтобы взять. Да. Обустроить дом. Что Его типа... нельзя удалить. Короче, что типа подал такой? У нас есть адрес еще одной лаборатории. Иди со мной, совместно. Я надеюсь, вы сделали. Иди со мной. Да тихо уже! Мы видео снимаем или эти базарни бабы. Это у вас в Лондоне тоже все такие же ихбин. Пойдем проверим. Хорошо. Я думаю, можем начать. Что? Что? Опупеть. Что? Чего растешь? Годись. Что, куда я стою? Да, и хватит уже комментировать все, что ты говоришь. Все, что ты делаешь, я имею в виду, хватит комментировать. Що ми ти робиш? А крышу? Может, перестанешь? Перестану. А то... Это как не касайся. Какая ж... Это что? Надо будет такой дом? Да! Хорошо. Чё? А в Чикингане есть чайники? Кто? Чайники есть в Чикингане? Чайник? Это ты, блин. Чайник. Почему? Вот и чайник. Сейчас поставлю чайник. А я смотрю, я его не могу. Как его получить? Ты сдурел, он есть у всех. Даже у нубиков. Может, кто-то просто плохо смотрит? Второй? Это. А, чё? Эй, чайник. Да. А ну тут Я не чайник. Ты... Чего?
телек как раз тоже таким и был, так что можно пока что. Да. По себе включился. Что? Телек сам по себе включился. Дайся. Рил. Какого? Блин, и хотел бы уже сказать мат, но цензура. И тоже я могу смотреть дети, так что мат, тюкаться не ходит. Ой, а что ты? А что? Человек просто ни хрена языка не знает, не может... Что мне Надо, бля. Перевода. А вот пошел. В общем, я тут по карте гуляю. Ничего вроде бы нету. Разделённый. Потому что меня нет. Странно. Он исчез. Что за мистика? Тебя подвезти надо. Не, поехали. Кто приступит к своим? Проверю-ка я этот дом, на всякий случай. Ничего тут такого нету. Опять одинокая. Телек на месте. Все на месте. Разделенный. Господи. Чё? Смотри на камеру. А что ты? Все-таки он призван у нас. Бачу, мне новая капсула. Это относится к теме видео. Да. Давай, рассказывай. Я дальше прогуливаюсь себе. Смерть наступила ночью около часа. Причина 2 Это как еще разделенный из экрана уже вылазит? 9 миллиметров. Тот же калибр. Надеюсь, ничего плохого с нами не случится. Которые видели трансляцию онлайн. Похоже, это начало серии. Да не будет никакой серии. Пойду прогуляюсь на улице. Что, я вытер? Пошел вон отсюда. Спасибо, убери эту скотину. У меня аллергия на собачатину. Ни хрена себе, он уже из экрана вылез. Чем заходи дверь? Дверь. А двери закрыты. А закатить? Тупица. Телефон был какой? Какой? Не тупи! Дорогой! Блин, реально разделенный призван. Что нам? Смотри. Что там такое? Ни хрена себе. Он уже в камеру смотрит, прям к нам. Что нам делать? Половина класса. Интересно, что? Чья? Реально, чья это шляпа? Чья? Странно. Что они? О, чьи-то глаза. Нам Представляешь, насколько быстро они сменились? пизди. Не надо. Бе-бе-бе. Опять. Ну, Телефон был воно сюди не Я достанет. боюсь. Блин, что нам делать? Он вырвался из экрана. Я на серию попрошу. Не надо. Як достанет, то... что было общего между двумя. И это все шутка. Кто смотрел видео, того я обдурил. Это предмет. Давай включай. Сейчас я разделенному устрою сюрприз. Да хватит уже. Чего не так? Разделенный. Вали отсюда. Я его взял. А с кто? Маснек. Меснек. Було не так. Мы всем призываем. И всем пока.